ребята, с вами Терин, рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня я вам расскажу, а как понять все-таки, у вашего жесткого диска неисправна голова или все-таки прошивка. Конечно, мастерок уже снимал передо мной видео о такого рода неисправности. Но сегодня я вам, конечно же, все наглядно покажу, как щелкает голова и как щелкает жесткий диск при неисправности прошивки. А в данном случае у нас два претендента. Это Quantum, жесткий диск с неисправной головой, которая просто вот не может найти boot трек. И жесткий диск, у которого неисправна прошивка. Первым делом мы, конечно же, послушаем диск, у которого неисправны модули прошивки. А как мы видим, он цокает у нас равномерно. Никакого скрипа у него нету. Никаких поскрипываний, никаких свистов. Вот так вот это все выглядит. Давайте послушаем жесткий диск с неисправной головкой. Как вы слышите, стучание неравномерное с характерным металлическим лязгом. Вот. Если вы слышите вот такой звук, то моментально отключайте компьютер и несите диск в сервис, иначе шансы восстановления информации сводятся к минимуму с такого жесткого диска. Почему? Потому что головки в таком случае соприкасаются очень плотно с поверхностью, ее повреждая. Вот такие вот, будьте умнее, дорогие друзья. И обязательно подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Дизлайков мне не надо. И, конечно же, пишите в комментариях, что вы думаете об этом видео.